Раннее утро. Сквозь витражные окна маленького кафе падает мягкий золотистый свет. Внутри пахнет свежим хлебом, кофе и ванилью. За стойкой, аккуратно раскладывая чашки, работает Амелия, молодая чернокожая девушка лет 25. Ее движения спокойны, уверенные, в глазах усталость, но и доброта, которая сразу бросается в глаза каждому посетителю. Кафе почти пустое. За одним из столиков старик читает газету, пара подростков делит круассан, тихо смеясь. Амелия вытирает стол, когда дверь звенит, и в помещение входит пожилая женщина. На ней длинное серое пальто, перчатки и шляпа с вуалью. Она выглядит благородно, но немного растеряна, будто попала в незнакомое место. Амелия замечает, что женщина не реагирует на приветствие. «Доброе утро, чем могу помочь?» — говорит она мягко. Женщина смотрит на нее с легкой тревогой, не отвечает. Тогда Амелия видит на ее ухе тонкий серебристый аппарат и понимает, женщина не слышит. Не растерявшись, Амелия быстро достает из переднего кармана фартука маленький блокнот и ручку. На первой странице она аккуратно пишет крупными буквами. «Больше чем, здравствуйте, чем могу помочь?» Пожилая женщина читает, улыбается, ее глаза теплеют. Она достает свои очки и медленно пишет в ответ. «Больше чем, чай с медом, пожалуйста. И немного лимона». Амелия кивает, пишет. «Больше чем, сейчас принесу. Вы хотите зеленый или черный?» Женщина указывает пальцем, черный. И вдруг, впервые за день, тихо смеется, без звука, но искренне. Амелия улыбается в ответ. Между ними возникает то особое, почти невидимое понимание, которое не нуждается в словах. Она приносит чай в старинном фарфоровом сервизе, ставит перед женщиной и добавляет на салфетке нарисованное сердечко, маленький знак внимания, который бабушка замечает и трогательно гладит пальцем. Из динамиков звучит легкий джаз, посетители переговариваются, но для этих двух женщин мир будто замирает. В тишине рождается нечто большее, чем обычное обслуживание, начало истории, которая изменит их судьбы. Прошло около 20 минут. Миссис Грейс сидела у окна, неторопливо пила чай и смотрела на проходящих мимо людей. Ее лицо было спокойным, но в глазах чувствовалась легкая печаль, тень одиночества, знакомая многим пожилым людям. Амелия, занятая у стойки, все же краем глаза поглядывала на женщину, ей хотелось убедиться, что все в порядке. Вдруг дверь кафе распахнулась, и внутрь вошел высокий мужчина в темно-синем костюме. Его шаги уверенные, голос громкий, резкий. «Бабушка, господи, я везде вас ищу». Посетители обернулись. Амелия мгновенно поняла, что речь идет о той самой женщине у окна. Миссис Грейс подняла голову, но не отреагировала, она не слышала ни слова. Мужчина подошел ближе, раздраженно повторяя. «Бабушка, почему вы одна? Где ваш водитель?» Амелия подошла и мягко прикоснулась к его руке, жестом показав «потише». Он удивленно посмотрел на нее. «Что?» Тогда она коснулась своего уха и слегка покачала головой, показывая, что женщина не слышит. «Ваша бабушка, глухая?» — шепотом спросил он. Амелия кивнула и на языке жестов показала несколько движений, она не слышит, но понимает по губам и пишет. Мужчина, немного растерявшись, сел напротив пожилой женщины. Та улыбнулась, взяла его за руку, но, как всегда, не услышала его взволнованных словарей. Амелия принесла им салфетки и ручку, чтобы они могли писать. «Спасибо, вы, кажется, знаете, как с ней общаться», — сказал он тихо. Амелия улыбнулась. «Да, моя мама тоже не слышала. Я училась говорить с ней через жесты с детства». Эти слова почему-то задели мужчину. Он посмотрел на девушку внимательнее, в ее глазах было что-то знакомое, что-то мягкое и очень человеческое, чего часто не хватает в мире, полном спешки и денег. Когда бабушка закончила писать в блокноте, он взглянул и неожиданно улыбнулся. На странице было написано «Больше чем она, добрая, мне приятно с ней». Мужчина поднял взгляд на Амелию. Впервые за день его строгие черты смягчились. «Спасибо, что заботитесь о ней», — сказал он с искренностью, которой не ожидал сам. Амелия лишь кивнула, слегка смущаясь. В этот момент никто не знал, что эта встреча не случайна.
Судьба тихо ткала свою нить между этими людьми, под звуки мягкого джаза и аромат свежего чая. Прошел почти час. Кафе наполнилось мягким дневным светом и негромким шумом разговоров. Миссис Грейс закончила свой чай, а Амелия принесла ей маленькое пирожное, подарок от заведения. Пожилая женщина удивленно подняла брови, но потом, увидев улыбку официантки, благодарно кивнула. Алекс, внук миссис Грейс, все еще сидел рядом, листая в телефоне какие-то документы. Но его взгляд все чаще останавливался на Амелии. Было в ней что-то странно знакомое, манера двигаться, мягкий голос, даже глаза, глубокие, теплые, будто из старой памяти. Когда Амелия убирала со стола, миссис Грейс вдруг задержала ее руку. Старуха посмотрела прямо в глаза девушки, потом медленно потянулась к своей сумочке. Изнутри она достала старую, немного потертую фотографию. «Подождите», – тихо сказал Алекс. «Бабушка, что это?» Женщина не ответила, просто передала снимок Амелии. Та взяла его, и ее руки задрожали. На фотографии молодая чернокожая женщина, стоящая у большого дома, на руках у нее маленькая девочка с 2 косичками. Амелия почувствовала, как сердце стучит в висках. Ее дыхание стало неровным. «Это, женщина, это моя мама», – прошептала она едва слышно. «Ваша мама?» – переспросил Алекс, нахмурившись. «Подождите». Миссис Грейс взяла блокнот и медленно написала, стараясь, чтобы почерк был разборчив. «Больше чем твоя мама, Сара. Она работала у нас много лет. Я любила ее, как дочь. Но потом она ушла, внезапно». У Амелии на глаза навернулись слезы. «Она умерла 10 лет назад», – тихо произнесла она. «Я никогда не знала, где она работала». Она почти не говорила о прошлом. Бабушка покачала головой, глаза ее наполнились влагой. «Больше чем, она ушла, потому что боялась, что тебя не примут. Тогда мой сын, он был против. Но я всегда жалела». Амелия закрыла рот рукой, пытаясь сдержать рыдание. Алекс сидел неподвижно, словно земля ушла из-под ног. «То есть вы хотите сказать», – начал он, но не закончил. Все стало ясно без словаря. Официантка, которую он принял за случайную добрую девушку, оказалась дочерью той самой женщины, которую его семья когда-то потеряла. Связь, похороненная годами, всплыла прямо здесь, в простом кафе, между чашкой чая и старой фотографией. Тишина стала почти физической, даже шум улицы будто затих. Миссис Грейс встала, с трудом обошла стол и обняла Амелию. Старые руки дрожали, но в их прикосновении было больше любви, чем в 1000 словаря. «Больше чем, ты вернулась, дитя, пусть и не зная об этом». Кафе погрузилось в почти нереальную тишину. Посетители, чувствуя напряжение, говорили вполголоса или вовсе притихли, наблюдая, как пожилая женщина и молодая официантка обнимаются среди звона чашек и тихой музыки. Сквозь окно пробивался золотой свет заката, окрашивая все вокруг в теплые оттенки янтаря. Амелия дрожала от эмоций, от воспоминаний, от боли, которая вдруг обрела смысл. Миссис Грейс держала ее за руки, не отпуская. На морщинистом лице слезы и счастье. Она достала ручку, дрожащими пальцами написала на салфетке. «Больше чем, ты, как твоя мама. Та же доброта, та же душа». Амелия не смогла сдержаться, слезы текли по ее щекам, но улыбка не исчезала. Алекс сидел рядом, ошеломленный, пораженный масштабом того, что произошло прямо перед его глазами. Он долго смотрел на фотографию, потом на Амелию. В нем боролись вина, гордость, нежность и глубокое чувство благодарности. «Я даже не знал», — сказал он тихо, — «мама рассказывала мне, что когда-то у бабушки была помощница. Но никто не говорил, почему она ушла. Я не знал, что у нее была дочь». Он встал, подошел к Амелии и, не говоря ни слова, обнял ее. Не как мужчина женщину, а как человека, потерянного и найденного заново. «Я должен был встретить тебя раньше», — сказал он с надрывом в голосе. «Прости, что наша семья причинила вашей столько боли». Амелия покачала головой. «Вы не виноваты. Все, что важно, мы нашли друг друга». Миссис Грейс подняла взгляд на обоих и снова написала на салфетке крупными буквами. «Больше чем, семья не теряется. Она просто возвращается тогда, когда пора».
Эти слова, простые и искренние, будто растворились в воздухе, касаясь каждого сердца. Бариста вытер глаза, пожилая пара у окна улыбнулась, а даже у старого пианиста, играющего джаз, дрогнула рука. Алекс оплатил счет, но Амелия отказалась брать чаевые. «Вы уже оставили самое большое вознаграждение, правду», — сказала она тихо. На выходе миссис Грейс вдруг остановилась и повернулась к ней. Старуха медленно сняла с шеи золотую подвеску, старинный медальон с выгравированными инициалами SG. Она вложила его в ладонь Амелии и посмотрела в глаза. «Больше, чем твоя мама носила его. Теперь он твой». Амелия прижала медальон к груди. Слезы снова блеснули на ее щеках, но теперь это были слезы света, не боли. Когда дверь за ними закрылась, в кафе осталась только музыка и запах чая. На столе салфетка с неровным почерком и словами, которые стали эпилогом этой истории. Больше чем, иногда тишина говорит громче, чем все слова на свете.